Доброе утро. Снова зеркалит. Времени 05:50. Снова зеркалит. Или я это уже сказал? Привет, привет, мои любимые. У нас солнышко. А у вас? Птички уже галдят. Опять бы не уснуть, надо идти мыться или плавать, или купаться, все время путаю. Смотрела часов в 3. Настеньку Ивлееву, опасность. Вот он рассекает в Турцию, ну а я тут в Дивногорске. Вот так живем. Господи. Доброе утро, страна. Тапочки опять грязные. Я что ли ночью где-то шатался, я уже забыл. Значит, так и было. Что все забыл. У нас как всегда походу. Кто там стучит всю ночь? Достали. Что за люди? Птички летают, солнышко светит, кондиционеры шумят. Значит, лето, мои любимые. Палочки сушатся, сейчас солнышко дойдет. Вот уже и дошло, видите, уже почти высохло. Так что, Наташа, жди. Скоро тебе посылку пришлю. И сделаешь мне этот котел. Поделку. Смотрите, какой месяц вышел из тумана. Вынул ножик из кармана. У меня сегодня дежурный уже работает, так что я спала, как ребенок, правда. Просыпалась, ржала от своих снов, потом опять засыпала. Какой цвет машины, класс. Я прям ослепла от солнца, нифига не вижу. Ни хрена, можно сказать. Мой любимый цвет. Ну, вот такой где-то. Только немножко вроде потемнее. Супер. Прям под окна поставили. Но за забором. Пока еще. Пошла я мыться. Смотрите, что тут у меня. Стаканы. Юлька помыла. И камешки. А это какой красивый пипец. Это я походу по камешкам стала подвестит от солнца или сам такой прям как будто конфеты рахат луком. О, пташечки, кто кормит вас? Уже сюда приперся. Они вообще обнаглели. О, а там что-то у меня две. Видите, там две тени. Раз, два. Ой, стекло. Или из-за меня я раздвоился. Даже не знаю. А там увидела окно. Раньше не видела этот. Ничего не замечала. Представляете, ни Жаконду, ни себя раздвоенную. Жизнь продолжается. Ладно, я поздоровался. Пошла мыться, может, на море сходим. Опять.
значит 5, значит сейчас 6, пока помоюсь, это 7. Ну, успею. У меня работает это как вот ночной сторож до 8, так что может на море даже успею сходить. Мусор приехал. Хорошо, что Юлька вынесла вчера. А то так завонял мне весь балкон. Люблю вас, мои родные. Пошла я. Хоть помоюсь, чтоб не вонять.